Так, всем привет, это продолжение нашей истории про гараж за 50 тысяч. Вот, значит, мы начали снимать серию по двери. Вот, как мы сделали дверь. Короче, коробку все сделали, все нормально. Вот, цена была из толстого потолка. Вот, все хорошо. Потом, значит, мы купили металл на дверь. Купили очень маленький уголок и тонкий. То есть, вот у нее 30-ка. 30 на 30. Это очень мало. То есть надо было взять лучше квадратную профилированную трубу. Дверь вот так ходила вся. Поняли то, что взяли и тут металл взяли двойку. То есть где-то он даже упал, наверное, 1,5 миллиметра. То есть надо брать миллиметра 3 минимум. Вот. Решили то, что дверь потом переделаем. Это так пока, чтобы материал завозить и ничего не разворовывать. То есть вот просто наварили усиление, все, теперь все закрывается. Сейчас поставим старый замок, делаем ремонт в гараже и потом дверь переварим из нормального толстого железа. Вот. Значит, что мы дальше сделали? Сейчас мы все доски эти вот, чем был обшит гараж, там все это гнилье убираем, выкинули все полы. То есть сейчас все вообще с гаража выкинем. Ничего не останется и будем с нуля, значит, привезем материал, надо покрыть крышу. И потом будем уже заниматься полами и стенами. Так что давайте снимать со стен все это. Так, ну что, прошло пару дней, значит, после того, как мы очистили все стены. Вот. Крышу мы подлатали, она у нас не текет, мы видео не снимали, потому что видео на ютубе полно. То есть мы ее просто заклеили технониколем. Вот, при помощи газовой горелки. Значит, сегодня нам Газель привезла материал. То есть привезен брус 100 на 100. Его хватит вполне, так как на машине не будем сюда заезжать. Рейки для стен, то есть стены для обшивки. И ОСБ 9 мм на пол. То есть мы пока вот еще думаем насчет ОСБшки. Она очень тонкая, будем как бы этот вопрос решать, как ее положить, чтобы она не проломилась. Значит, наша задача в будущем, это завтра, наверное, скорее всего, выставить брус лаги, то есть на кирпичи, и там уже будем решать, значит, просто ОСБ стелить или еще что-то нужно. Вот, значит, сейчас у нас какая задача? Чтобы брус этот не сгнил, так как здесь все равно сырость. Вот. Мы его будем выставлять на кирпичи, и мы его обработаем отработкой. Отработки у нас, слава богу, в гараже навалом. Вот. То есть мы его сейчас промажем, это мы вам покажем. Погода у нас не айс, поэтому будем заниматься пока такими вот делами. То есть сверху телевизора. Вот, еще нам надо срезать трубу в углу, то есть у нас трубы отопления проходили. То есть когда строились гаражи, планировалось отопление, но его нету. Вот. То есть, чтобы они нам не мешали, мы срезаем. Срезать будем сваркой, так как болгарка не подвалит. Вот. Все, сейчас трубы срезаем, будем промазывать. Так, ну что, вот мы выложили лаги для пола. То есть все под уровень. Все четко, короче. Все лаги стоят в один уровень. Вот, и начали крепить рейки, то есть для зашивки стен. Вот. Завтра еще привезем доски, так как ОСБ тонкая. Короче, мы думаем, что больно тонко чисто ОСБ, поэтому еще стелим черновой пол доски, ложим баннер, чтобы влага не проходила, и зашиваем все ОСБ. Вот. Так что, все, значит, стены тоже уже пошли. Все, завтра остатки тут начнем доделывать. Потом дальше покажу. То есть видео по гаражу будут выходить в таком формате. То есть что-то сделали, сняли, показали, выложили. Вот. Потому что процесс нет смысла снимать, как мы тут кирпичики подставляем. То есть да, вот лаги, они, короче, на кирпичах. То есть кирпич под кирпичом толь, рубероид, как хотите, так и называете. Вот. И сверху лаги. Стены тоже зашиваем, значит, рейку подставляем, дюбель, просверливаем перфоратором, забиваем дюбель, все он держится. Так что вот,
Давайте двигаться дальше. Все, в следующих видео уже расскажем вам, наверное, покажем уже, когда будет этот рейками все подзашито, полы будут. С этого начнем следующее видео. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.